Всем привет на канале Ялта. Сейчас пойдем смотреть набережную. А сегодня на набережной очень людно. Сегодня такая набережная, прекрасная луна. И очень много людей гуляют. Красивая сегодня луна. Яхточки красавицы. Прикольно, вот это яхта. Да, я понял. Вот как раз такое растение. Море сегодня спокойное. Такой вечерний променад. Красота без комментариев. Вечером будет концерт Кураги. Япония. Вот такое интересное вечернее время в Ялте.
Теплый вечер, класс. Я пришла на курагу. Я человек, молодой. За столом сидели мужики и ели, и сам конюх угощал своих. Распаривали и хозяин этим был, а жене своей все время говорил. И нас отпустили, и вас отпустили, о чем конюх говорил. Я узнал недавно, сделаю, как и не странно, конюх хриплым голосом проговорил. Человек продает, встречаясь в тайне. Правда вкусная она! И мясо мужики, и он забивал их, о чем конюх говорил, один не поливали. И мясо мужики, и он забивали, о чем конюх говорил, один не поливали. Спасибо. Ясно, цыганка мне одна сказала, будто я, если сильно полюблю, то любимого скумлю, что измены не прощу и жестоко отомщу, не специально, но со зла превращу его во зла. Он очень милым парнем был, но зачем он изменил? И тогда все началось, предсказание сбылось, и внезапно над собой потеряла я контроль, и несчастной стал стонать, серой шерстью обрастать. Ведьма я, эх, ведьма я, такая вот нелегкая судьба моя. Силой я наделена, но на виду любовь моя обречена. И мой любимый навсегда жить остался у меня, и за мною по пятам он ходил и тут наконец он приблизил свой конец, что-то выпил, что-то съел и немедля околел. Ведьма я, эх, ведьма я, такая вот нелегкая судьба моя. Силой я наделена, но на виду любовь моя обречена. Эх, ведьма я, такая вот нелегкая судьба моя. Силой я наделена, но на виду любовь моя обречена. Спасибо! Такая ночная Ялта.
Концерт Кураги. Мне очень нравится. Несмотря на то, что вторник, людей на набережной очень много. Хотя уже 10 вечера. Он, наверное, сзади взял, он не увидел. Ну что, идем опять на Курагу? Ну что, сейчас у Кураги перерыв, но уже достаточно поздно. Так что на сегодня желаю вам мира, добра, хорошего настроения. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Делитесь видео с друзьями. И по возможности поддерживайте мой канал. До новых встреч. Пока-пока.